Правильно пользоваться ячейкой для хранения вещей с пин-кодом. Смотрите, кладете, берете ячейку, открываете, кладете весь сюда. Потом вводим пин-код. Смотрите. Нажимаем галочку. Потом 4 единицы. Раз, два, три, четыре. А, она должна быть открыта, наверное. Так. Ага. Так, еще раз. Галочку один, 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 один. Так, еще раз. А, галочка, а, один, один. И просто галочка. Вот. с той стороны. Все, закрыто. Теперь а, а, один, один. Все открылось. Кто хочет блогерскую съемку своего бизнеса или услуги, пишите мне.